Очень часто погода вносит свои коррективы в нашу жизнь и наши планы. Внезапный ураган, ливень, молнии могут застать врасплох кого угодно, а отсутствие тени в летний зной доставляет немало проблем. Но все эти моменты несравнимы с глобальными стихийными бедствиями, когда человек не способен ничего исправить. На Земле есть особые места, где погода бушует всегда, устраивая смерчи, бури, извергая вулканы и многое другое. Людям в такие места лучше не попадать. Давайте разбираться, какие же места самые опасные, разделив их на 4 стихии. Вода. Очень серьезную опасность представляет для человека вода. Каждый год на воде погибают тысячи людей. Одно из опасных водных мест – пролив Салстраумен. Это место в Норвегии отличается самыми сильными течениями на планете. Сейчас это место изучено весьма неплохо, и такой природный водоворот можно преодолеть даже на надувной лодке с помощью опытного капитана. Особую опасность для жизни людей, проживающих возле воды, представляют затопления. Например, красочные Мальдивы находятся под угрозой затопления из-за постоянно повышающегося уровня моря, из-за внезапного цунами или резкого прилива. Волны во время цунами весьма опасны и представляют собой мощную разрушительную силу. Сегодня существуют специальные системы, которые способны смягчить цунами, но все же опасность для жизни людей остается. Так, в 2004 году жертвами цунами, вызванного землетрясениями в Индонезии, стали 280 тысяч людей. Еще одной страшнейшей трагедией обернулось наводнение в 1931 году в Китае, которое забрало жизни миллионов людей. Воздух. В Африке озера Киву и Ньос несут невидимую опасность для людей. Располагаясь в местах вулканической активности, в этих озерах диоксид углерода выходит из-под земли и образует облако. Такой газ тяжелее воздуха, поэтому опускается ниже и вытесняет кислород. В 1980-х годах после очередных извержений погибло более 1500 человек и 3500 голов скота. После этой трагедии разработали методы безопасной дегазации озер. На озере Киву, на котором из-под земли просачивается метан, усилия ученых привели к разработке уникального проекта. Благодаря проекту этот газ получается перекачивать для выработки энергии и получения электроэнергии. В Антарктиде бушуют сильные ветра. На мысе Денисон никто не живет, ведь он самый ветреный на планете. По всему миру есть места, где бушуют сильные бури, которые образуются над теплыми океанами. Таким образом, в мире происходят тайфуны и ураганы. Больше всех из островов страдает Гаити, ведь он лежит непосредственно на пути ураганов, а стране просто не хватает денег защититься от непогоды. Земля. Одной из самых опасных бед, связанных со стихиями, является тектоническая активность. Когда плиты под землей начинают движение, преобразуется потенциальная энергия. При ее высвобождении происходит растрескивание Земли и выброс сейсмических волн. Эти волны поражают поверхность планеты мощными толчками. Так, в 1556 году в Китае погибло более 800 тысяч людей из-за мощного землетрясения. В Калифорнии находится место границ плит земной коры, поэтому сильное землетрясение вполне может обернуться масштабной трагедией. Но многие сейсмоопасные города, которые могут себе это позволить, используют современные достижения архитектуры, чтобы защитить свои дома и здания. А вот бедным странам повезло намного меньше. В 2015 году ученые выяснили, что 8 из 10 городов, которые больше всего уязвимы к стихийным катастрофам, находятся в Филиппинах. Огонь. Большую опасность для всех живых существ представляет вулканическая активность. Из-под земли высвобождается кипящая магма, когда под землей плиты отходят друг от друга. В Эфиопии существует впадина, где встречаются 3 плиты. Это самое активное вулканическое место на планете.
За последние 300-400 лет от извержений вулканов погибло приблизительно 200 тысяч человек. Местом, которое больше других подвержено вулканической активности, стала Индонезия. У многих людей акулы вызывают жуткий страх. Эти безжалостные рыбы-убийцы способны в секунды расправиться со своей жертвой и навести панику на кого угодно. Чего только стоит фильм «Челюсти». Именно поэтому большинство людей полагают, что опаснее хищника, чем акула, в море просто не существует. На сегодня ученые знают о существовании 526 видов акул. Белая акула занимает 4-е место среди наиболее опасных существ на Земле. Люди наивно полагают, что это бесстрашное существо – настоящая машина для убийств. Но это мнение весьма ошибочно. На самом деле акулы довольно трусливые существа, имеющие немало врагов. Подтверждением тому может служить случай, когда в 2019 году подводный фотограф Дэрен Вербек наблюдал под водой за акулой, которая сражалась с другим существом довольно крупных размеров. Многие враги акул весьма опасны и вполне могут разорвать даже самую большую акулу на части. Какие же враги могут быть у акулы? Конечно же, многие уже догадались, что главным врагом акул являются касатки. Эти огромные существа, достигающие в длину до 10 метров, относятся к отряду зубатых китов. Одна касатка вряд ли будет охотиться на акулу. Эти существа стараются избегать друг друга. Но если акула слабая, больная или это детеныш акулы, то группа касаток будет преследовать свою жертву и наносить ей удары своими хвостами. После тяжелых ударов касатки наносят акулам смертельные укусы. Бывает так, что весьма уверенная в своих силах акула решает напасть на касатку, но почти во всех случаях победа будет не на ее стороне. Касатки – очень умные киты, и они не тратят свои силы зря, а наносят смертельные удары в самые слабые места акул – в бока и жаберные щели. Касаток можно разделить на два вида – резидентные и транзитные. Резидентные – киты, ведущие оседлый образ жизни и живущие семьями. Такие касатки нападают на акул крайне редко, только если для них существует реальная угроза или среди акул есть легкая добыча. В отличие от резидентных, транзитные касатки весьма агрессивны. Эти плотоядные хищники часто нападают на морских млекопитающих и даже акул. Бесспорным преимуществом касаток перед акулами является их интеллект. Именно поэтому касатки быстро подстраиваются под обстоятельства и с легкостью могут совершать организованные действия. Дельфины против акул. Весьма опрометчиво поступает акула, решившая напасть на стаю дельфинов. Такое случается нечасто, но если все же происходит, то дельфины выходят победителями в этой схватке благодаря развитому интеллекту и командной работе. В таких схватках акула получает смертельные травмы жаберных щелей, и ее участь предопределена. Известно немало случаев, когда дельфины защищали не только себя, но и людей от нападения акул. Так, в 2007 году в Калифорнии серфингист Тодд Эндрис подвергся нападению белой акулы, которая нанесла 3 укуса и содрала кожу с ног и спины. Парню невероятно повезло, ведь его спасла группа дельфинов, которая окружила его и помогла добраться до берега, не подпуская к нему акулу. Акула против акулы. Акулы постоянно с кем-то ведут борьбу, даже со своими сородичами. В Тихом, Индийском и Атлантическом океанах обитают бразильские светящиеся акулы. Их размеры весьма скромные, около полуметра, но это абсолютно не мешает им нападать на всех подряд и на ходу отрывать от своих жертв куски плоти. Именно эти акулы нападают группой, поэтому даже самой крупной акуле не поздоровится, встретив на своем пути стаю бразильских акул. Что же касается людей, то эти акулы практически не нападают. Они обитают довольно далеко от берега, в открытом океане, поэтому шанс встретиться с этим хищником довольно невысок. Поэтому людям вообще не стоит переживать по поводу этих акул. Так что же за монстр напал на акулу, которую смог запечатлеть фотограф Дэрен Вербек? У берегов Гавайских островов он сфотографировал акулу с необычными шрамами на спине. Эти следы не были похожи на следы зубов, поэтому Дэрен решил разобраться, что же это было.
Ученые из Флориды, к которым фотограф обратился за помощью, сообщили о том, что эти следы от щупалец огромного кальмара. Скорее всего, в поисках пищи эта акула опустилась на довольно большую глубину, где обитают огромные кальмары, достигающие в длину более 8 метров. Ученые пришли к выводу, что на эту акулу напал кальмар длиной около 2 метров и оставил шрамы зазубренными колечками, которые находятся внутри присосок на его щупальцах. Акула и осьминог. Крупный осьминог вполне может полакомиться небольшой акулой. Для этого ему необходимо успеть схватить проплывающую мимо акулу и обездвижить ее с помощью яда. Затем осьминог приступает к трапезе, держа жертву своими щупальцами. Не всегда исход схватки акулы с осьминогом можно предугадать. Тут решающее значение имеют первые удары. Либо осьминог успел парализовать акулу, либо же акула первой нанесет удар и разорвет осьминога на части. Главным врагом речных акул выступают крокодилы. Не всегда они побеждают. Шансы у обоих хищников примерно одинаковые. В океане, помимо касаток, огромных кальмаров и осьминогов, на акул могут нападать голубой марлин и рыба-меч. На носу последней находится весьма острый и длинный нарост в виде меча. Именно с его помощью эта рыба развивает скорость до 97 км в час. Таким же наростом обладает и голубой марлин, который может весить до 800 кг и представляет немалую опасность для акул. Но самым опасным врагом акул, без сомнения, остается человек. Люди охотятся на акул уже давно, причин тому немало. Ради мяса, ради забавы, ради заработка. Ведь и на черном рынке за килограмм плавников акулы можно выручить около $5000, а из зубов акулы можно делать амулеты. По данным последних исследований, около 90% популяции акул находятся под угрозой исчезновения. Кроме целенаправленной охоты людей, акулам также вредят загрязнение окружающей среды и мирового океана. В последние годы серьезной проблемой для всего живого становятся аварии нефтеналивных танкеров, из-за которых погибает все живое. Еще не один год понадобится для того, чтобы океан восстановился и был пригоден для обитания подводных существ. Так как акулы размножаются довольно медленно, это может послужить причиной вымирания многих видов. Но не только нефть убивает акул. Ежедневное загрязнение мирового океана бытовыми отходами сказывается на популяции акул. На сегодняшний день в мировом океане находятся 5 огромных куч с мусором по размерам сопоставимых с континентом. Людям срочно необходимо задуматься и предпринять серьезные меры по очистке морей и океанов, ведь в скором времени из-за бурной жизнедеятельности людей могут исчезнуть целые популяции подводных животных, птиц и млекопитающих. Насекомые. У многих людей только от этого слова появляются мурашки по всему телу. И это совсем не удивительно, ведь опасных насекомых по всему миру очень много. Всего на Земле насчитывается около 1 миллиона насекомых. Страдаете арахнофобией? Поверьте, пауки – это не самое страшное, с чем вы можете столкнуться на природе. Представляем вашему вниманию список самых опасных насекомых на планете. Открывает рейтинг самых опасных насекомых, конечно же, комар. Каждый год из-за этого существа погибает более 2 миллионов человек. Чаще всего комары являются переносчиками малярии. Она поражает мозг, печень, легкие и сердечно-сосудистую систему. Но кроме нее они еще могут заражать лихорадкой западного Нила, энцефалитом, вирусом Денге, желтой и тропической лихорадкой. Комар становится носителем малярии, когда укусил зараженного. Малярия распространяется по всему организму насекомого, и уже через 4 дня комар является переносчиком этой смертельной болезни и остается опасным еще в течение 6 недель. В африканских странах малярия широко распространена, но с ней даже не пытаются бороться. Муха ЦЦ. К этому названию относятся 23 вида мух. Они переносят ужасную болезнь – африканский трипаносомоз. Мухи ЦЦ – это страшнейший враг обитателей тропических регионов Африки. Каждый год от сонной болезни погибает до 7000 человек. При заболевании у человека начинается лихорадка, бессонница, мучают головные боли и наблюдается увеличение лимфатических узлов, поражение иммунной и нервной системы. Если вовремя не начать лечение, это почти всегда приводит к летальному
летальному исходу. Мухи ЦЦ, как и комары, тоже кровососущие насекомые. Вот только след от укуса намного серьезнее. Маленькие зубки мухи вгрызаются в кожу и оставляют заметный след. Это насекомое достигает в длину 1,5 сантиметра и отличается охристым или желтоватым оттенком. Обитает муха ЦЦ в основном на территории Африки. По статистическим данным, в Уганде примерно 200 тысяч человек умерло от укуса мухи ЦЦ. Муравей-пуля. Самый крупный муравей, достигающий в длину 2,5 сантиметров. Встретиться с таким существом можно в лесах Парагвая и Никарагуа, у основания крупных деревьев. Живет муравей в больших колониях в гнездах. Его укус весьма болезненный. Боль после укуса может продолжаться в течение суток. Гусеница павлиноглазки. Эту гусеницу не зря прозвали гусеницей-убийцей. После встречи с ней ежегодно умирает несколько человек. Обитает она в Южной Америке. Гусеница выбрасывает сильнейший яд, находящийся на щетинках, который приводит к кровоизлиянию и вызывает гангрены. Огненный муравей. На Земле насчитывается более 280 видов этого муравья. Эти небольшие по размеру насекомые отличаются агрессивностью, особенно во время защиты своего муравейника. Нападают такие муравьи группами до сотен насекомых. Кусают часто, вызывая жгучую боль. Именно поэтому и получили такое название. Родиной огненных муравьев является Южная Америка, но сегодня это насекомое можно встретить по всему миру. Сороконожка. Сороконожка обитает везде. Ее вид почти у всех людей вызывает не самые приятные чувства. Укус сороконожки довольно болезненный, но летальный случай возможен только при аллергии на ее яд. Это, пожалуй, самое безобидное существо в нашем списке. Целующийся жук. Как и большинство самых опасных насекомых, целующийся жук также питается кровью. Свое название он получил потому, что кусает людей во время сна, в область губ и глаз. Его привлекает углекислый газ, выделяющийся при дыхании. Это неприятное существо весьма опасно, ведь является переносчиком паразитной трипаносомы, которая вызывает болезнь Шагаса. Из-за этой болезни ежегодно умирает около 12 тысяч человек. Симптомы могут появиться не сразу. Через несколько недель человек начинает ощущать слабость, боль во всем теле, опухают гланды. Обитает целующий жук в основном в США, но его можно встретить в Африке, Австралии и Азии. Имеет черно-красный окрас. Он несет опасность не только для людей, но и для животных. Вакцины от болезни Шагаса еще нет. Для лечения врачи применяют антипаразитные препараты. Гигантский японский шершень. Этот вид шершней является одним из самых больших. Самые крупные особи достигают 4-5 сантиметров в длину. Каждый шершень только за 1 минуту способен убить до 40 пчел. Шершни живут в больших колониях, где их количество может достигать 700. Питаются в основном личинками медоносных пчел и имеют весьма агрессивный характер. При укусе гигантского японского шершня возможна сильная аллергическая реакция. От его укуса ежегодно умирает до 40 человек. Гигантский азиатский шмель. Это самый крупный шмель, которого можно встретить на нашей планете. Его длина достигает 5 сантиметров, а размах крыльев — 7,5. Шмель может жалить много раз своим 6-миллиметровым жалом. Встретить азиатского шмеля можно в Азии и в горах Японии. Боль от укуса азиатского шмеля настолько сильна, что ее часто сравнивают с тем, будто вам в ногу вогнали раскаленный гвоздь. Но кроме болезненных ощущений, во время укуса шмель выделяет еще и специфический запах, привлекающий других шмелей. Ежегодно от укуса азиатского шмеля умирает около 70 человек. Африканская медоносная пчела. Эта знаменитая убийца пчел является одним из самых агрессивных насекомых на планете. Эти пчелы охотятся группой, могут жалить по несколько раз и преследовать свою жертву более километра. Ее укусы особенно опасны на глазах и на лице. Пчелы живут огромными колониями до 80 тысяч особей. В 1950-х годах попытка увеличить производство меда привела к появлению тысячи гибридов. В 1956
году в Бразилии биолог Уори Кер решил добавить европейским пчелам некоторые признаки африканских пчел. По его мнению, этот гибрид отлично бы жил в жарких тропиках и давал бы больше меда. Так появилась африканизированная пчела, которая была весьма агрессивна. При весьма загадочных обстоятельствах около 20 колоний попали на свободу. Биолог надеялся, что пчелы быстро погибнут, но они начали скрещиваться с трутнями и давать потомство. Новый вид пчел поселился на территории Южной Америки, а затем и на Северной. Уже в 1980-х годах этого гибрида можно было встретить в Мексике и США. Сейчас этих пчел можно встретить в Техасе, Калифорнии, Аризоне, Неваде, Флориде и других южных штатах. За 60 лет своего существования эти гибриды повлекли за собой смерть более 400 человек и сотен животных, домашних и диких. Их нападение может быть смертельным, потому что они все вместе бросаются защищать свой улей, а их численность может превышать 10 тысяч особей. Поэтому все, кто оказался в радиусе 5 метров от улья, будут преследоваться пчелами. Крысиная блоха. Обитают эти блохи там, где и крысы. Они живут с ними по соседству и периодически переходят на грызуна, чтобы подкрепиться. Самки поглощают больше крови, чем самцы. Опасность этих блох заключается в том, что они являются активными переносчиками крысиного тифа и чумы. Блоха не покидает свою жертву и находится на грызуне или по соседству. Каждый вид представляет серьезную опасность для человека и животных. Они могут также заразить свою жертву гельминтами. В их слюне содержатся аллергены, которые способны вызывать реакцию и у человека, и у животных. Как правило, их укусы безвредные и безболезненные, но могут вызывать зуд и воспаление. Часто расчесывая рану, животное заносит себе повторную инфекцию. Обширное заражение после множественных укусов может вызвать анемию, которая приведет к летальному исходу, особенно у мелких животных. Эпидемия черной чумы, которую переносят крысы, унесла миллионы жизней в Европе в XIV веке. На сегодняшний день это заболевание в Европе является большой редкостью, но оно прогрессирует в бедных странах. Муравьи сиафу – это кочующие слепые муравьи, которые обитают в странах Африки. На сегодня их насчитывается более 20 миллионов. Хоть эти муравьи и слепые, благодаря феромонам, они точно знают, куда им двигаться. Каждого, кто встретится им на пути, они кусают своими мощными челюстями, напоминающими крючки. Каждый год укусы этих насекомых приводят к смерти более 50 человек. После укусов могут возникать серьезные осложнения, и без медицинской помощи человек может умереть. На нашей планете обитает огромное множество различных существ. Многие из них безобидные, но некоторые весьма опасны. Опасность насекомых заключается в их совсем крошечных размерах, поэтому люди часто даже не замечают их. Но находясь в лесу или на природе, всегда следует заботиться о своей безопасности, выбирать вещи, максимально закрывающие все участки тела, и использовать специальные репелленты, которые защитят вас от укусов насекомых. А кто из насекомых вызывает страх у вас? Есть ли на Земле животные, которые никогда не спят? Некоторые люди утверждают, что дельфины никогда не спят. Научный журнал в Германии решил разобраться в этом феномене и выяснить, есть ли такие животные, которые не нуждаются во сне. Ученые постарались объяснить это состояние и выделили несколько критериев. Существует много данных о животных, не спящих никогда, но на самом деле они просто спят не так, как люди. Некоторые из животных спят совсем недолго, у других в процессе отдыха находится только одно полушарие. Поэтому для начала необходимо точно разобраться, что значит понятие «сон». Только так получится разобраться, есть ли животные, которые не нуждаются во сне. Однозначного ответа и понятия, что же такое сон, наука до сих пор дать не может. Но существуют критерии, описывающие это состояние. В случае со сном у животных количество критериев удалось свести к минимуму, и выглядят они следующим образом. Первый. Сон – это особое состояние, во время которого организм почти не реагирует или реагирует с задержкой на раздражители извне. Второй. Сон может в любой момент закончиться, в отличие от зимней спячки или комы. Третий. Состояние сна помогает организму находиться в балансе и иметь энергию, чтобы бодрствовать.
Итак, если имеется ограниченная реакция на раздражители, восполнение недостатка сна и способность быстро выйти из сонного состояния, то можно понять, что животное спит или нет. По словам исследователя сна Альбрехта Форстера, изучить и понять процесс сна у животных совсем непросто. Именно поэтому тяжело найти существо, которое никогда не спит. Если необходимо провести тщательное исследование, следует использовать модельный организм. Для этого понадобится существо, которое уже хорошо изучено. Многие говорят, что дельфины не спят, ведь им приходится часто всплывать и глотать воздух, а спать в такой ситуации вряд ли получится. Но по словам Форстера, предположение, что дельфины не спят, считается ошибочным. Не всегда сон означает абсолютный покой. Подтверждением тому служат лунатики. У дельфинов происходит примерно так же. У него полушария мозга спят по очереди, поэтому он вполне может плавать. 3-4 недели после родов не спят касатки и их новорожденные детеныши. Это объясняется защитным механизмом против хищников, а также тем, что новорожденные касатки еще очень малы и слабы и должны находиться все время рядом с мамой, поэтому мамам некогда спать. Моржи могут находиться без сна до 84 часов, но все же они должны позже компенсировать этот недостаток. Находясь в воде, моржам приходится спать перерывами и всплывать на поверхность, чтобы дышать. Некоторые моржи придумали цепляться бивнями в льдины и так засыпать, чтобы не просыпаться для глотка воздуха. Также и бегемоты, большинство времени проводящие в воде, когда спят, каждые 4 минуты всплывают на поверхность для глотка воздуха, не просыпаясь при этом. Научный эксперимент над 2 слонами, длившийся более месяца, показал, что слоны спят примерно 2 часа ночью и даже засыпают не каждый день. Часто слоны спят стоя, лишая себя при этом фазы быстрого сна, когда снятся сны. Такая фаза возможна, когда животное лежит и все мышцы находятся в состоянии покоя. Самое интересное, что обычно фазу быстрого сна считают незаменимой для запоминания и для отдыха. Весомым тому доказательством служит эксперимент, проводимый над грызунами. Их специально лишали этой фазы сна на несколько недель. Затем животные просто умирали от отказа внутренних органов. Именно поэтому ученым непонятно, как же слоны могут долго обходиться без быстрой фазы сна. Многие птицы способны на полеты во сне. Особенно такой возможностью обладают перелетные птицы. Яркий тому пример черный стриж, который 300 дней подряд находится в небе. Во время перелетов птицы поднимаются довольно высоко и затем, впадая в глубокий сон, планируют. Их сон может длиться всего 10 секунд. Многие животные и птицы имеют короткие периоды сна, но они все же спят. Также во время своих перелетов получается спать у аистов. Их сон может длиться около 10 минут. Так аист, который устал, направляется в центр косяка и спит, а не сбиться с пути ему помогает слух. Во второй половине 20 века ученые пришли к выводу, что лягушка-бык никогда не спит. Это выяснилось с помощью эксперимента. Ученые заметили, что в фазах и сна, и бодрствования лягушка не реагировала на разряды тока. Но сегодня результаты этого эксперимента довольно сомнительны. Было доказано, что почти все позвоночные спят. И лягушки-быки тоже. Теперь рассмотрим насекомых. Мухи и пчелы точно спят, это было установлено. Также есть и научные доказательства сна скорпионов и морской улитки. Раньше считалось, что муравьи не спят, но ученые смогли установить, что их сон длится не более 2 минут. Несколько спорным вопросом остается вопрос, спит ли круглый червь. Находясь в стадии личинки, червь спит, а когда становится взрослой особью, не спит. Когда голодает и находится в стрессе, круглый червь впадает в спячку. Даже существо без мозга и центральной нервной системы позволяет себе спать. Это касается медузы Кассиопея Андромеда. Вместо нервной системы она имеет лишь переплетение нервов, но учитывая заторможенную реакцию на раздражители, возможность восполнить недостаток сна и быстрый выход из сонного состояния, можно сделать вывод, что это существо спит. Также в категорию животных попадает пробковая губка Suberitis domuncula, не имеющая даже нервных клеток. Но даже это существо, которое никогда не спит, оказалось подвержено циклическим колебаниям биопроцессов, которые связаны со сменой ночи и дня.
У некоторых существ не хватает времени на сон. К таким животным можно отнести паденок. Они живут всего от пары часов до нескольких дней, поэтому им хватает времени лишь на то, чтобы оставить потомство. Также у акул нет времени на сон из-за отсутствия плавательного пузыря. Если акула не будет двигаться все время, она просто пойдет на дно. На Земле существует множество опасных уголков, которые лучше избегать под любым предлогом. Так, сегодня мы поговорим о 6 страшных и опаснейших в мире островах, с которыми связано много легенд, загадок и страшных событий. Эти острова боятся посещать абсолютно все путешественники, и правильно делают. Итак, представляем вашему вниманию 6 опаснейших островов. Первый – остров Змеиный. Этот остров находится на побережье Бразилии и поражает своей красотой и природой. Все бы ничего, вот только на этом острове правят змеи. Здесь живут самые опасные виды змей, из-за яда которых у человека происходит отмирание тканей. Бразильские власти запретили посещать этот остров, ведь по статистике на 1 квадратный метр приходится от 1 до 5 змей, встреча с которыми может закончиться трагически. Второй – остров Павелия в Венеции. Этот остров со страшным прошлым. Во времена Римской империи сюда свозились все больные чумой люди, которые оставались на острове умирать. Через несколько веков трагедия опять повторилась, и сюда вновь ссылались все больные бубонной чумой, которых кидали в яму и вместе с мертвыми сжигали. Этот незаселенный остров стал могилой для более чем 160 тысяч человек. Третий – острова Изу. Эти небольшие острова в Японии весьма опасны из-за вулканической активности. Здесь опасно даже просто дышать. Воздух слишком насыщен серой, концентрация которой достигла здесь максимально высокого уровня. Этот опасный для жизни воздух заставляет всех жителей ходить только в специальных масках. Местные стали участниками эксперимента, за который им платят небольшие деньги, чтобы те не уезжали с острова. Этот эксперимент был призван для того, чтобы понять последствия жизни в ядовитом воздухе долгое время. Четвертый. Остров Рамри. В 1945 году на этом острове погибли тысячи японских солдат. Случилось это не из-за укусов москитов или скорпионов. Причиной тому стали крокодилы. Эти хищники сожрали всех японских пехотинцев. Эта массовая гибель даже вошла в книгу рекордов Гиннесса. Пятый. Остров Фиджи. Этот остров приобрел дурную славу из-за страшных случаев убийства детей, каннибализма и всевозможных пыток. Здесь считалось подарком прислать тела людей, которые впоследствии необходимо было приготовить и съесть. Также миссионер, побывавший на острове в 1839 году, рассказывал о страшных случаях детоубийства. Шестой. Большое мусорное пятно в Тихом океане. Эта куча мусора просто огромных, невообразимых и пугающих размеров скопилась в Тихом океане. Многие годы весь мусор, который приносило течением, собирался в одном месте. Размер этого мусора сегодня приблизительно равен штату Техас в США. Кто из нас не мечтал иметь домик у моря? Как мы с нетерпением ждем отпуска, чтобы съездить на море и насладиться ярким солнышком и пенными волнами. Но многие моря на нашей планете не так приветливы и ласковы, как кажутся на первый взгляд. Огромные ядовитые медузы, подводные хищники, необъяснимые явления, опасные течения – это лишь малая часть возможных причин, по которым вам не захочется купаться в большинстве морей. Саргассово море. Это море занимает площадь более 6 миллионов квадратных километров и окружено Атлантическим океаном. На море практически отсутствует ветер из-за того, что море расположено в зоне высокого атмосферного давления. Именно поэтому здесь пропало немало судов, которые просто не могли сдвинуться с места из-за полного штиля. Также ловушкой для кораблей становятся огромные плантации водорослей, которые затрудняют движение судна. Еще это море получило недобрую славу, ведь оно находится в таинственной зоне Бермудского треугольника, в котором пропало много кораблей и самолетов.
Многие мореплаватели и по сей день стараются обходить это место стороной. Карибское море. У большинства людей Карибское море ассоциируется с волшебной природой и бирюзовой водой. Это просто рай на земле. Здесь множество современных курортов, невероятно красивые ландшафты, окутанные тайнами и легендами о пиратах. Но всегда нужно быть начеку, ведь в Карибском море насчитывается более 600 видов представителей морской флоры. Здесь вы сможете наткнуться на ядовитых физалий. Эти существа выглядят невероятно, они переливаются множеством цветов и похожи на огромные пузыри. Но не вздумайте дотрагиваться до этих необычных созданий, тут же получите дозу токсинов, которые впрыскиваются в кожу. Яд физалий очень похож на яд кобры. Тиморское море. Тиморское море занимает площадь около 430 тысяч квадратных километров. Оно омывает остров Тимор, часть Австралии и берега Индонезии. Акватория моря находится в зоне раскола тектонических плит. Именно поэтому глубина его не превышает 250 метров. Единственное место с огромной глубиной – это Тиморский жолоб, глубиной 3300 метров. Это наиболее подходящее место для зарождения сильных тайфунов. От бушующего циклона Трейси в 1974 году серьезно пострадал город Дарвин, а в 2017 году циклон Фрэнсис поразил всех своей мощью. Порывы ветра достигали 120 км в час. Такие погодные явления серьезно сказываются на работе нефтеперерабатывающих предприятий. Когда приближается ураган, всех сотрудников срочно эвакуируют на материк. Море Ирмингера. Занимает площадь около 780 тысяч квадратных километров. Это море известно своими мощнейшими бурями. В северной части моря пересекаются холодные и теплые течения. Именно поэтому здесь находится самая ветреная полоса соленой воды. Море Ирмингера по праву считается одним из самых штормовых мест нашей планеты. Океанологи особенно тщательно изучают это место из-за мощнейших течений и сильнейших ураганов. Еще ученых привлекает сложная топография морского дна. Особенно привлекло их внимание необычное явление – водопад, находящийся на дне Датского пролива высотой 4000 метров. По своей мощности этот подводный водопад превышает Ниагарский. Мертвое море. Мертвое море омывает берега Израиля, Палестины и Иордании. Оно расположено ниже уровня Мирового океана на 430 метров. Показатели минеральных солей здесь почти в 9 раз больше, чем в Средиземном море – 350 грамм на литр воды. Именно поэтому в Мертвом море нет живых существ. Это море идеально для оздоровления, но не все так просто. Вы можете получить ожоги, находясь более 20 минут в воде. Также ни в коем случае нельзя глотать воду из Мертвого моря. Рискуете получить отравление и проблемы с органами мочевыделительной системы и сердечно-сосудистой. Еще одна серьезная проблема – внезапно образовывающиеся провалы береговой зоны, которые невозможно спрогнозировать или угадать. Южно-Китайское море. Южно-Китайское море представляет собой огромный водоем площадью более 3,5 миллионов квадратных километров. Находится оно между Индонезией, Филиппинами, Брунеем и Индокитаем. Это море таит в себе угрозу в виде медуз, которых называют морские осы. Эти существа практически невидимы в воде, но их щупальцы полны сильнейшего яда нейротоксина. Зимой в море бушуют обратные течения, перпендикулярные берегу. Эти течения настолько сильны, что с ними не справится даже опытный пловец. Здесь часто бывают ураганы, которые влекут за собой огромные волны высотой до 4 метров. В 2017 году серьезный удар нанес тайфун Дамри. Скорость ветра достигала более 110 км в час. Особенно пострадали крыши зданий, которые разлетались на мелкие кусочки. Черное море.
Черное море является самым молодым морем на Земле. Его возраст 8000 лет. Каждый год на побережье Черного моря приезжают тысячи туристов с разных уголков планеты, которые и не догадываются, насколько оно опасно. Уже начиная с глубины в 200 метров находится толща сероводорода, которая весьма токсична. Именно поэтому только некоторые бактерии могут существовать на большой глубине. Все морские жители обитают в верхних слоях Черного моря, а практически 90% всего моря безжизненно. Черное море довольно спокойное, но имеет два мощнейших кругообразных течения, которые называются очками Книповича. Черное море отличается необычной структурой. Оно имеет несколько разных слоев, которые никогда не перемешиваются. Именно в верхнем слое, который богат кислородом, и обитают практически все живые существа. Его высота равна приблизительно 50 метрам. Так как Черное море почти изолировано от Мирового океана, уровень сероводорода здесь очень высок. Когда начинается сильный шторм, пары сероводорода могут подниматься на поверхность. Это очень опасно, ведь контактируя с воздухом, сероводород может спровоцировать мощный взрыв. Если такой взрыв произойдет, он будет эквивалентен падению астероида весом в половину Луны. Черноморский регион отличается повышенной сейсмической активностью. Сильное землетрясение может спровоцировать выброс огромного количества токсичных веществ, что в свою очередь вызовет кислотные дожди. Тысячи людей погибнут в такой катастрофе, а остальным придется переселиться подальше от моря. На известном курорте Коблево однажды произошел выброс ядовитых газов. Тогда погибло более 100 тонн рыбы. Максимум сероводорода находится на глубине в 200 метров. Там его уровень равен почти 10 мг на литр воды. По приблизительным подсчетам ученых, количество сероводорода в Черном море составляет более 3 миллиардов тонн. Это намного больше, чем в любом другом море нашей планеты. Еще одни исследования показали, что в Черном море содержится и огромное количество метана. Этот газ довольно редко выходит на поверхность, но все же случаи отравления морских обитателей были зафиксированы. В 1927 году после Крымского землетрясения газовое облако вырвалось на поверхность. Свидетели этого явления ощущали сильный запах сероводорода и видели огромное пламя над морем. Во время землетрясения была еще и гроза. Именно из-за нее произошло возгорание. Откуда же в Черном море огромное количество сероводорода? Некоторые ученые утверждают, что сероводород выделяется из разломов земной коры на самом дне Черного моря. Другие ученые считают, что сероводород в большом количестве образуется из-за гниения на дне органических останков. А так как циркуляция воды здесь довольно плохая, он там накапливается. Ученые полагают, что вред может наносить еще и органика Днепра, Дуная и других притоков Черного моря. Еще одна версия высокой концентрации сероводорода – наличие анаэробных сульфат-редуцирующих бактерий. На сегодняшний день специалисты, которые изучают эту проблему, весьма обеспокоены, ведь случаи выхода газов на поверхность участилось. Такие явления могут быть опасны как и для обитателей Черного моря, так и для жителей всего Черноморского побережья. Интересным вариантом решения этой проблемы был вариант использования сероводорода в качестве источника электроэнергии. Но, видимо, как это сделать, еще не придумали. Отдыхайте с умом. Не заплывайте далеко, а лучше плавайте вдоль берега. Любой водоем может быть опасен. Не стоит забывать об этом. Вдоль кромки Тихого океана находится множество опасных вулканов. Это место называют огненным кольцом. Здесь сосредоточено максимальное количество действующих вулканов, и почти все землетрясения на планете происходят здесь из-за частого ударения одной плиты по другим. Такие действия вызывают повышенную вулканическую и сейсмическую активность. Давайте рассмотрим пятерку наиболее опасных вулканов на этой территории. Первый. Индонезия. Вулкан Синабунг. Этот вулкан находится на острове Суматра, на плато Каро.
Он возник в 2010 году, проспав более 400 лет, и сейчас считается одним из наиболее активных вулканов. К осени 2013 года этот вулкан находился в постоянном активном состоянии, и даже сейчас все еще случаются землетрясения. Второй. Индонезия. Гора Агунг на Бали. Наиболее опасный вулкан находится на Бали. Этот стратовулкан довольно активный и выглядит устрашающе. Третий. Филиппины. Вулкан Майон. Еще один впечатляющий вулкан в нашем списке – это вулкан Майон, который находится на Филиппинах. После его извержения в 2018 году пепел и пар распространился в небо на высоту более 8000 футов. За последнее тысячелетие этот вулкан извергался 24 раза. В начале 19 века из-за его активности погибло более 1000 человек. Из-за извержений Майона в воздух поднялся пепел на высоту более 10 километров. Также были образованы потоки лавы и пепла. Четвертый. Япония. Вулкан Кусацу-Сиране. Величественный стратовулкан на острове Хонсю в Японии извергался не так давно, зимой 2018 года. Это повлекло за собой смерть одного человека, а также множество людей пострадали из-за потоков лавы. Согласно исследовательским данным, ранее какая-либо активность в этом месте была более 3000 лет назад. Пятый. Папуа-Новая Гвинея. Вулкан Кадовар. Этот вулканический остров спокойно спал долгие тысячи лет. Однако зимой 2018 года этот вулкан изверг в воздух завесу дыма и пара. Такая активность Кадавара привела к тому, что жителей острова решено было эвакуировать. Ученые прогнозируют активность вулкана и в дальнейшем, а также цунами, землетрясения и оползни. Увидеть и умереть. Хит-парад мест на планете, где вас ждет мгновенная смерть. Если вы верите факту, что наша планета всегда радушная к приему гостей хозяйка, которая любит, чтобы гости заглянули в каждый уголок, вы заблуждаетесь. Для особо любопытных и надоедливых у нее есть опасные места, о которых лучше узнать заранее, чтобы не прокладывать туда туристические маршруты. Самые страшные места планеты разбросаны по всему шарику, и это не всегда опасная природа или долина смерти из недавно просмотренного ужастика. Иногда к возникновению таких мест приложил свою руку и человек, выпустив джина из бутылки и теперь не зная, что с этим делать. Итак, предлагаем топ зачастую очень красивых, но смертельно опасных для жизни человека мест на Земле. Первое. Змеиный остров Кеймада-Гранди. Змеиный остров Кеймада-Гранди. На каждом квадратном метре этого острова разместилось как минимум 5 смертоносных змей. Поэтому ответ на вопрос «когда я встречусь с ядовитой змеей» здесь только один – сейчас. И, скорее всего, это будет ботропс – красивейшая рептилия лимонного цвета со смертельным для человека ядом. Второе. Озеро Смерти в Сицилии. Очень красивое и коварное озеро находится в Сицилии. Вместо воды в нем смесь серной кислоты, в которой купающийся человек просто растворится за считанные минуты. Согласитесь, пугающая перспектива. Однако и просто находиться рядом с озером столь же опасно. Испарения крайне вредны для здоровья и быстро приводят к головокружению. А камни вокруг озера мокрые и скользкие. Третье. Подземные вулканы Намаскарда. Исландия – страна вулканов, но даже для нее это слишком. В Намаскарде вулканы везде, а точнее везде у вас под ногами. Почва здесь очень нестабильна. В любой момент забредший сюда путешественник может провалиться в кипящую лаву или получить ожог от фонтана серного пара. Существуют отмеченные дорожки для безопасного прохода, но гарантий вам никто не даст, да и страховку никто не оформит. Четвертое. Озеро Карачай. Умереть в этом озере можно мгновенно. Здесь плещется 120 миллионов кюри, слитых за годы работы ПО «Маяк».
До поры до времени они оставались на дне и о защитных мерах не беспокоились, пока водоем не начал мелеть. В результате было решено всю территорию озера, а это 50 гектаров, забетонировать и засыпать скальной породой. Еще в 2015 году Карачай не был полностью закрыт, но сейчас упасть в это озеро вам уже не грозит. Тем не менее, оно хранит в себе смертельную угрозу. 5. Северный Сентинельский остров. О том, чтобы сделать этот остров опасным для жизни, позаботились люди, точнее местные племена, которые ни в какую не идут на контакт. А прежде чем вы скажете им привет, в вас полетят стрелы и копья, отравленные, между прочим. Считается, что остров управляется Индией, так как он расположен рядом с этой страной. Фактически же индийцы никак не могут повлиять на жизнь островитян и вообще стараются об этой территории вспоминать пореже. 6. Пустыня Данакиль. В этом месте вы навсегда расстанетесь с иллюзией о ласковом солнышке. Температура в пустыне Данакиль достигает плюс 50 градусов Цельсия, а убийственные соляные озера, источающие ядовитые испарения, дополняют картину дрожащим маревом. Как будто в насмешку, это место одно из самых сюрреалистически красивых на планете. И поэтому все-таки находятся люди, которые его посещают, даже под риском мгновенной смерти. 7. Долина смерти на Камчатке. Отечественная Данакиль, долина смерти на Камчатке, еще более смертоносна. Все дело в том, что там, где Данакиль парит постоянно, долина смерти до поры до времени безопасна, но в самый неожиданный момент происходит выброс газа и… А ведь туда водят экскурсии, несмотря на трупы животных, которые время от времени находят в долине. 8. Зыбучие пески Арнсайда. Зыбучие пески – страшная штука. Да, согласны, смерть от них не будет мгновенной, но какая разница? Есть места, где она почти неизбежна, а продолжительность процесса лишь добавит жертвам мучений. Например, в городе Арнсайд, где плывуны расположились на морском побережье. Во время отлива море отступает, обнажая зыбучие пески, а затем возвращается, покрывая толщей воды все, что успело попасться в их ловушку за время отлива. 9. Леса Новой Зеландии. Леса Новой Зеландии не скверик на соседней улице. Да, безусловно, они прекрасны, но именно здесь смерть подстерегает повсюду. К примеру, вы даже не заметите, где вас найдет крапивное дерево онга-онга. Дерево маскируется среди других растений, а его колючки содержат необыкновенно токсичный яд. Другой житель новозеландских лесов, жалящее дерево, не менее опасно. Яд этих растений разлагается в теле жертвы, так что понять, что именно привело к трагедии, невозможно. 10. Гора Вашингтон. Одно из самых неприветливых мест на Земле – гора Вашингтон. Погода здесь часто меняется, то заливая путников безостановочным снегопадом, то буквально погружая окрестности в ледяной хаос при температуре в минус 40 градусов Цельсия. Но это еще не все. На горе может обдуть вас ветерком со скоростью 327 км в час, а это уже верная смерть для всех, кто не успел скрыться от непогоды. Топ-5 необъяснимых явлений. На нашей планете постоянно происходят загадочные вещи, события и явления, которым просто нет объяснений. А бывают и такие процессы, возникновение которых нельзя объяснить или опровергнуть абсолютно никакими законами и научными фактами. Именно тогда и появляются легенды и псевдонаучные теории. Итак, топ-5 необъяснимых явлений. 1. Девушка во льду. Удивительный случай произошел в штате Миннесота в США. Был невероятный мороз, и люди даже не выходили из дома. Но молодая девушка по имени Джин Хиллиард решила выйти из дома на прогулку. Мороз был настолько страшный, что через пару часов ее нашли полностью замороженной. Врачи единогласно говорили, что даже если она оттает, ей грозит смерть или придется ампутировать все конечности. Но через пару часов, когда лед растаял, оказалось, что она совсем не пострадала и чувствует себя хорошо. 2. Кровавый дождь.
Как правило, красный дождь объясняется окрашиванием капель воды водорослями или различными отложениями. Но в Вашингтоне как-то прошел алый дождь, и в нем были найдены белые кровяные тельца, которые можно обнаружить в крови каждого человека. Третье. Призрачный корабль. На сегодняшний день существует много историй о кораблях-призраках, и даже некоторые из них поддаются объяснению. Но вот ни одной правдоподобной и наиболее вероятной версии о трагедии на корабле «Диринг» никто так и не может выдвинуть. Обнаружившие пустой корабль спасатели констатировали, что пропал весь экипаж судна, личные вещи экипажа и даже судовой журнал. На корабле была приготовлена еда, которая осталась нетронута. Казалось, что экипаж вот-вот вернется и приступит к трапезе. Четвертое. Водный волшебник. Эта история американского парня Дональда Деккера даже подтверждена документально. Парень мог вызвать воду, находясь в замкнутом помещении, впадая в транс. Он непонятно каким образом призывал капли и туман, стекавшие по стенам. Все это часто наблюдали его друзья, работники кафе и ресторанов, где обедал Дональд, а в дальнейшем полицейские и заключенные, когда парень загремел за решетку за хулиганство. Пятое. Исчезнувшее озеро. Озеро в Чили длиной 5 миль таинственным образом пропало в 2007 году. Ученые считают, что оно не могло ни высохнуть, ни уйти под землю, чтобы этого никто не заметил. Именно поэтому уфологи решили, что всю воду, находившуюся в озере, выкачали для своих целей инопланетяне. А на этом у меня все. Друзья, не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Всем пока!